Доброго ранку, вже сьогодні в театрі Кропивницького о 17.00 відбудеться великий конкурс Степова красуня. Зараз поспілкуємося про нього. До нас завітав автор проєкту Степова красуня, директор благодійного фонду відкрита Україна Вікторія Вагжанова, директор продюсерського центру Домінік Джокер, місто Одеса Лариса Береславська, учасник Юніверсал Модел» місто Полтава, Антон Драча. Також учасниця фестивалю конкурсу Степова красуня Софія Бутенко. Доброго ранку. Нам приємно Добре. вас зустрічати в Кіровограді і, звичайно, в ранковій каві. Давайте розкажемо про цьогорічний конкурс. Чим він особливий, чим будете дивувати усіх, хто прийде на цей конкурс. Еще раз добрый вечер всем. Я хочу сказать, что мы уже проводим, вступили во второе десятилетие проведения этого конкурса. Новое то, что мы пытаемся расширить возможности этого конкурса, поэтому в рамках проекта у нас проходит и конкурс «Степова красуня», и конкурс театра в моты дизайнерского мастерства «Барвистый край», и конкурс моделей, который называется «New Universal Model», для того, чтобы и мальчики со всей Украины могли приезжать к нам и участвовать в конкурсе. Но «Степова красуня» – это уже наш бренд, и концепция отвечает тому, как она была задумана. Я хочу остановиться на том, что важной частью конкурса является участие в благотворительных акциях. И вот мы 24 апреля уже выступили в Дендропарке, и как раз мы начали акцию по сбору средств для девочки больной, Марины Ткач, которой нужна операция. Я всегда благодарю детей наших и родителей, которые понимают необходимость такой работы, и мы ее приглашаем и в театр, мы ее вручили и в футболочку Степова Красуня. И к, ней, к этой акции привлекли студентов и университета с участных знаний, нашей лицеи профессионального. У нас есть фотографии. Девочка была довольна, и наши дети были довольны. Поэтому как бы концепция остается та же. Мы поддерживаем национальные традиции, развиваем эти традиции. Хотим, чтобы наши дети общались из разных регионов и знакомились. Поэтому, да, это фотографии наши, где мы, вот это ребенок, которому мы помогаем и наши участники. Поэтому я думаю, что это благородное дело, и я еще раз хочу поблагодарить тех, кто к ней присоединился. Я так понимаю, uh -huh. во время конкурса будут свои родные боксы, да будут собираться кошты, надо помочь ей, девчонки правильно? Ну, было это в Дендропарке, ну. мы ее приглашаем в театр. Если кто хочет, пожалуйста, еще можно помогать, потому что деньги на операцию нужны большие. И мне э, приятно, что кировоградцы все-таки и гости города нашего откликнулись э, на эту акцию. Uh -huh. Давайте пройдем Я до хочу... самого да. конкурса. Да. Расскажите, будь ласка, каким чином вы задеянны в этом конкурсе? Я так понимаю, вы активно Учасники. А, ви, а, пані Софія, у нас учасниця конкурсу. Так. Правильно, яка там у нас конкуренція? Розкажіть, будь ласка, чи встигаєте ви? Так, ну, у нас дуже багато дівчаток, які теж, ну, я розумію, ну, бували на багатьох конкурсах. Угу. А скільки, до речі, учасниць цього року? А, значить, у нас учасників в Степовій красуні 23. и в номинации New Universal Model 16 человек, да? и плюс к нам приезжают коллективы из Киева, из Полтавы, из Кировограда мы участвуем, да, дизайнеры, ну вот в Барвыстый край. А какая шоу-программа будет? шоу-программа Шоу с, с участием лучших коллективов города Кировограда. Трига сохраняется. Цифра. Нет, ну это, пожалуйста, приходите в, в театр сегодня и э, увидите, как будут выступать. Э, хочу сказать, ну традиционно у нас естественно национальный костюм, авангардный костюм, вечерний выход. Поэтому мы стараемся что-то э, сделать красиво для того, чтобы зрители получили удовольствие и самое главное, чтобы приобрели опыт наши участники. Э, хочу сказать о том, что у нас конкурс расширяется и проекты присоединяются вот моя коллега из одессы мы уже были у вас в гостях поэтому наши дети проявляют такие чудеса и таланты немножко в другую сферу тоже мы их переключаем пожалуйста лариса Анатольевна. мы очень успешно уже участвуем сотрудничаем с имидж-центром, и наши дети имидж-центра присутствовали и были участниками, очень активными участниками первого международного кинофестиваля, детского. детского, кинофестиваля, который проводился в Одессе в январе месяце. До этого, ну, в общем, возрождаем детское кино потому что несколько лет не было этого, а сейчас на детской киностудии активно снимаются художественные детские фильмы. И в них участвуют дети имидж-центра, победители конкурса красоты. Вот сейчас мы планируем тоже снимать еще один такой детективную детскую киноленту. Да, и... Мы хотим пригласить победителей, участников, я не знаю, еще как бы... Вообще, будете кто выбрать, будет смотреть? Ну да, естественно, это будет проходить летом, очень интересно, потому что у нас очень яркие дети, которые участвовали в предыдущих фильмах. Я так розумію, що участь у подібному заході, як типова красуня це можливість не тільки показати себе, не тільки познайомитися з новими людьми і здобути певний досвід, а також стати зіркою телебачення. А Чому ні? Чому? чому ні? Хлопців, багато буде брати участь? Не дуже багато, але конкуренція буде. Таким босом, це буде. Я би не участвував. Разразив, я ти. Щось, ти. Ні, я так розумію, що Антон, ти розчитуєш на побіду. Буду стараться. Mm -hmm. Ты приехал до нас из города Полтавы, правильно? Да. да. Ага. У нас много э, участников из других городов. Ну в этом году у нас участники из Полтавы, из Харькова, из Хмельницкого, из Одессы, ну и наша область Светловодск, Ой, Новгородка, не могу сказать, не помню, но мы всех пишем Кировоград. Нам очень приятно, что в этом году к нам присоединился наш коллега из Литвы. Вчера мы его встречали, и сегодня у нас будет мастер-класс. Это известный дизайнер в Литве, руководитель одного из прекрасных таких коллективов и основатель фестиваля. Фестиваля, который я очень люблю, называется Приколос. Я когда первый раз увидела Приколос, «Приколос» думаю, или я по литовски неправильно читаю, оказалось, что да, он создал такой коллектив, и нам есть чему у них поучиться, и мне бы хотелось, чтобы и наши дети сегодня уже и прошли такой мастер-класс. То есть получается, благодаря этому прекрасному человеку Красноу, Красуне теперь не только все но и международные. Ну вот хотим ж <сичай> <розширити>, поэтому мы можно паємо. Ми вже можна називати. Да, da. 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 <сиш> <Отлично>. <сиш> тобто кірова граці сьогодні приходьте в театр Кропивницького на 17.00. Там ви побачите не тільки талановитих дітей, не тільки їх виходи. Я так розумію, у різноманітних вбраннях. Ну а також буде можливість м, взяти до себе до уваги якусь родзинку наших і закордонних дизайнерів. Правильно, да. да, все сказала. Все сказала. Приходьте, подивіться, отримайте насолоду. Ну і звичайно підтримайте наших найменших учасників. Да. А вам хорошого концерту, праздника. Надеюсь, що все буде хорошо. Дякую вам огромное, хорошего дня. Увидимся після невеликої плани.